Вчера чат GPT опять пытался меня обмануть, рассказывал, что надо делать, чтобы этого не происходило. В общем, я посмотрел интервью у Дудя с Шалвой там Вчера позавчера оно вышло. И он там упомянул книгу на Черные доски. Что, ну, Шалва Чагиринский, там юность в молодости, бизнесом занимался, иконы они выкупали у местных и отправляли за рубеж после реставрации. Я живу у этого, у Чата Джипетя, Ну, говорю, расскажи мне краткое содержание. Ну, единственное, что там я как-то опечатку сделал, не Салоухин, а Саладукин написал. Ну, короче, про краткое содержание книги и черные доски. Он мне начинает писать что да это, там, в 30-х годах, фильм про Ой, книга про борьбу с колхозами, там, с кулаками, раскулачи. Ну, он только еще начинает, я уже понимаю, я уже понимаю, что он обманывает. И я ему тут же отвечаю сразу, вот такой лайфхак, что надо, я ему сразу пишу, не выдумывай. Он мне отвечает, а, да, ты прав, действительно. Но он, правда, подумал, там же, что у него сейчас функция в пятом, что он думает. Он там 45 секунд что-то там у него похрустело. И он потом выдает, да, действительно, ты прав, и выдал мне там, ну, классно все по книге, краткое содержание, все, как он умеет. Поэтому я теперь уже часто, когда что-то важно, я ему пишу, я не спрашиваю, а потом после точки всегда дописываю не выдумывай. И он обычно не выдумывает. Но если он еще и после этого начнет выдумывать, ну, придумаю новые лайфхаки, расскажу. Автобусные билеты на сайте Рубикон.